19 мая 2016 года, село Мизяковские хутора, два раза был град в обед с интервалом полчаса. Вот каких натворил делов. Вся земля белая, размер градин был в горошах. вот листья посекло, видим деформация пластинок, оборванные, вот, то есть побило немножко листья, плоды, плоды тоже смятинами, видно, видно удары от градин, вот, насколько они переживут, неизвестно, что будет, погниют или нет, но пока видим вот такие темные пятна от ударов вот вот так вот выглядят листья после града земля вся белая температура упала до плюс 4 градусов цельсия сейчас плюс 4 наблюдаем на горизонте идет пар это в лесу озеро, одно и другое. Над озером стоит пар, потому что температура воды намного выше, чем воздуха. Вот. Периодически вот такие катаклизмы в садах случаются. Защиту может дать только противоградовая сетка.